Если не понимаешь, то да. Чего вылазит туда? Вот. Ну вот, выкинул нахер то и все, блядь. Не, вылазим, а что ты А, сука, двигатель, двигатель, блядь, чистый, просто пиздец. Ой. Просто чистый. Без пилюк и без ничего. Видно, что машина стояла. Это просто форсунки закисли. На дождю, наверное, стояла. С открытым капотом. С открытым капотом, да. Там же не Да, вон на пятика. Открытие, не открытие, без разницы. Так, вот такой у нас процесс вы А тебе надо заказывать ждать форсунки, человек? Ну, все Не, Да, по-моему, у нас плоди есть. Все-таки, худ завтра можешь и поехать? Не, ну, его еще чистить а там, все вычищать, шайбы вырезать и все да. Короче, завтра я не поеду. Ну, ну а подписался, завтра на сутки я поеду. А? А сейчас барк. И... Ученики, они... Да, мы, да, как... да. Я как, как можно у будет ехать вас на берег. Понял. Когда я заберу, блядь, и потом после этого вопроса начинается и морои такие, что... Это Куцый сказал, да? да, <сих> да. <сих> сколько это будет стоить? Я нахуй. Ну, я, это мы то что стоим, хлопцы, блядь. Не, ну так, мы такие, блядь, с юморком. <сих> да, вот. Пошел процесс, блядь. Гидравлика работает. Да, будут